Полкриши. Год выпуска, 54-й. В общем, автомобиль, конечно, маленький, неудобный, а плохо здесь, управляемый, с плохими спасибо. тормозами, но эта история больше, чем автомобиль. Хорошо, Роман, на... ездите ли вы на нем или вот так вот, на выставке от выставки? Нет, ездил там магазин за хлебом, иногда. люди сбегаются, фотографируются. Ага, получается ли что нацеплять? Я не изменяю своей любимой Отлично, вот такой у нас сегодня человек С Москвичом 54-го, 54, -го, да, но 54 -го года Который не изменяет своей любимой И возможно дело в машине Друзья, я напоминаю, что можно пять машин, да? И все любимые Вот такой автомобильный гарем у Романа В руках, во владе можно тоже посмотреть, поглядеть Могу завести. Да. А, Роман может завести, друзья мои, давайте небольшие овации этому человеку. Потому что москвич 54 -го года это это очень интересно. Интересно для того, чтобы завести Да, просьба звука чуть-чуть тише музыку сделать. Чуть-чуть тише вообще музыку. А, гораздо лучше, гораздо лучше, спасибо. Завери, а, скажите, Роман, можно ли немножко прокатиться? Могут ли, может, могут ли кто-то из гостей сесть на пассажирское, а вы продемонстрируете. Можно, да? Друзья мои, ну Роман прямо сейчас готов сделать небольшой кружок, развернуться. Прямо сейчас можно? Конечно, друзья мои, садитесь, садитесь в этот москвич. Ну не за... Да, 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 я напоминаю, что на пассажирское сидение. Не только маленькие наши да, участники, но и те, кто постарше, тоже могут поместиться. Я понимаю, что это не так легко. Напоминаю, что перед нами находится москвич 54-го года рождения. Конечно, конечно, Роман старается держать его в хорошем состоянии, но ржавчина. Берет свое. Небольшая коррозия, даже, не то, что небольшая, такая, массивная. Делаем небольшой кружочек. Одна из самых раритетнейших машин этой выставки. Также, друзья мои, мы ожидаем следующий номер. Я немножко перейду к номер три. Ребята, которые уже вчера показали.